Депутатів обласної ради обласної державної адміністрації, представників громадських організацій і на виконанні указів президенту і закону, який ще не був у Верховній Раді України, ми розробили концепцію, до речі, першу в Україні і на регіональному рівні з урахуванням історично-культурних і наших соціально-економічних. Особливості приймаємо концепцію, а потім будемо розробляти відповідну цільову програму. І я думаю, що з урахуванням того, що ми реалізуємо ці два документи, в мене немає ніякої, як то кажуть, інформації і я впевнений, тому що ми це все зробимо, ми вийдемо досі на інший рівень. Стосунки між владою і громадським концепція сприяння розвитку громадянського суспільства приймає прийняти проект річного цілому двадцять системи голосування. Зараз проєкт рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до комплексної програми розвитку гуманітарної сфери, затвердженої е, рішеннями обласної ради від 3 лютого 2009 року за номером 1035 зміни. У мене прохання буквально одну хвилину. Просто я скажу, запитання ніяких немає, зауважень немає, але я хотів би, щоб Євген Іванич поінформував про новини, які сьогодні вносяться, і що в громадські... Травмат... Разумево, мы вносим э, в гуманитарную программу три изменения. Первое по разделу культура и спорта в связи с тем, что в Харьковской области э, закончилась, закончилась по срокам программа развития физической культуры и спорта мы вносим изменения в гуманитарную программу для того, чтобы две школы высшего спортивного мастерства и три школы детские спортивные школы не остались без финансирования планов финансирования. Деньги мы как депутаты с вами выделили, но нужно внести изменения, что были целевое использование. Это первое. Второе. Вносит управление внутренней политики по вопросу программы внутренней сферы, раздел 14, подготовки фразы празднование 70 й годовщины освобождения Украины и 70-летия победы. У нас с вами в номер прошлой сессии вы помните, оставили 12 пункт программы, чтобы сохранить те мероприятия, которые мы можем делать на 67-й и 68 э -э, на годовщины. И мы вносим пункт 14, который мы будем делать подготовки к 70-летию, а на следующей сессии снимем вопросы по подготовке к 65 летию И э -э, третье изменение мы вносим. В раздел 4 культура, искусство и туризм. С целью повышения престижности премии святили Харьковской областной государственной администрации Харьковского областного совет это новые положения. Мы расширяем величие новинации, которые будем нажить наши творческим люди. Вот. Я, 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 я за это внимаю. Дякую вам за информацию. Какие пропозиции я за проекту еще? А вы мы могли встретиться? Батя, да. Заковоротный в 1 Мне бы несколько слов сказать о как раз разделе, который новый, вносится в программу «Металл развития гуманитарной сферы, это о к 70-летию победы и освобождению Украины. Я считаю, что неправильно мы делаем, что в связи с тем, что музей на высоте маршала Конева перешел, вернее, приобрел статус национального, мы его как бы забываем. С одной стороны, мы считаем выполненным, хотя они не выполнены, те э, мероприятия, которые были включены еще в подготовку к 16 а именно увековеченная память героев Советского Союза на территории Музея. И другие обновления по музею. И больше того, э, я думаю, что э, вот как-то мы... Я не, не могу сказать, как в этом году мы будем планировать, но мне кажется, может я не ошибаюсь, что э, значение э, этого музея мы немножко теперь приуменьшаем. То есть не планируем уже таких э, массовых посещений и молодежи, и ветеранов, и э, жителей Харькова. Поэтому я думаю, что на, на, эти, внимания, на, на эти вопросы нужно обратить внимание и э, подправить э, в этом разделе. И э, еще одно. А говорят, что поскольку сейчас стал музей национальный, то э, мы запасного бюджета финансировать не можем. Можем, мы финансировать у судей, прокуратуру, кого угодно финансировать. Э, было бы желание. Если нужно, э, чтобы было финансирование из бюджет, бюджета, то я обещаю, что мы через партии коммунистов в Верховной Раде э, поставим вопрос, чтобы... Э, в какой-то мере эти работы проводились за счет государственной бюджета. Я думаю, я бы вам... еще один одно, я как Вот здесь нас упрекнули моих коллег, что мы не вносим никаких предложений. Так вот, именно как раз по этому разделу мы вносили предложения, но, к сожалению, в не Спасибо. Я бы хорошо, в не могли чтобы Первое, когда сказали, что замечательных предложений не было, то я как раз письменно вносил в конце марта, в начале апреля не прошли, да? и практически они не учтены здесь, я понимаю, что пока не ясно с финансированием, но в принципе, если смотреть, вот да, у нас там 70-летие Украины и победы, а у нас 12-13, то есть сама эта раздел нуждается в том, что его надо вносить дополнительно. Поэтому я ряд предложений носил, но там есть то, что уже сейчас надо было бы записать, и хотя бы, за этим была взята предыдущая э, программа и предыдущий раздел, 65 лет. Если мы там пишем э, обновление экспозиции музея и так далее, а в преамбуле у нас говорится, что одна из главных целей воспитание молодежи и так далее, то она ничего не оказывает. А в предыдущей программе было э, и проведение смотра конкурса. И вот, кстати, надо следующим идут Хотя бы как первый этап начинать, я думаю, что по линии, конечно, государства будут, мероприятия там будет это предусмотрено. Но они же не будут за области. Они же этап могут начать 14. Хотя бы да, на местном уровне первый этап. Надо да. ну, начинать да, с 13 уровня. -го да, я что, ревную, ревную, что -то требует детализации. Так, вот, может, В да, -то. Если это, будет, то, будет. То, я не настаиваю на этих предложениях, которые вносили, я, я просто прошу готовить, протокольно решить, что надо готовить эти дополнения, и уже учесть тогда при э, внесении там на следующий или через одну сессию, когда будет ясно, будет финансировано, в том числе. И следующий момент. Есть мероприятие, которое Россия говорю, ранее принято изменить. Если я, допустим, там тоже носил, вот, о сражение памятника или памятного знака Борисовского-Лазурской раньше оно было несильно, без финансирования там, пока не ясно. Но и такие же есть предложения, касающиеся Великой Отечественной войны, в программе же есть в России по другим Мне кажется, их надо свести вот именно в этот 14 раздел. Следующий момент. Ну, я просто публично хочу я говорю, обратить внимание, потому что я не уверен, что вы учтете это дело. Вот мероприятие, там, э, конференцию я предлагаю провести международную э, Т-34 танковых. Почему? Потому что, в принципе, если смотреть сейчас, особенно Россия, она замалчивает вообще. Он Харькове создавался, что харьковчане, они выкачивают своего Кошкина. Они молодцы в этом плане. Памятники, когда столетия, они вообще юбилейную медаль, там, конкрет и так далее. А у нас, когда было столетие Морозова, очень скромно на местном уровне. Кучеленко, там Кошкин Морозов Кучеленко. На местном уровне никакого внимания, поэтому э, в 2014 году будет 110 лет со дня рождения Морозова, в октябре как раз. И я думаю, что кроме этой конференции, куда можно пригласить в московский в Подмосковье есть музей танка Т-34, и там издают труды, я считаю, они объективно смотрят на это дело, и пригласить этих специалистов, а потом издать материалы конференции хотя бы брошюрой, и я считаю, что Харькова и Харьковчан в создании производства на Урале тоже они в основном делали. Оно должно быть тоже выйти, чтобы не выпячивали не только роль Кошкина, который на, на начальном этапе сыграл, но они в мировом масштабе выносят информацию и замазывают значение Харькова. Следующий момент тоже, что можно сделать и даже я думаю это делается на местном уровне, но если мы говорим опять же о молодежи, для молодежи очень важно зрительное восприятие. Вот я вспоминаю, в прошлой сессии выступал начальник УВД. Он говорил о том, что рост преступности несовершеннолетних, мы называем, 25% было, да? И вообще молодеет преступность и так далее. И поэтому, если речь шла об улучшении воспитательной работы, то только одни юбилейные даты, там концерт, парад, верверк и так далее. Молодежь как шоу воспринимает. Это должно повседневно быть, наглядно быть и так далее. Везде рекламы много у нас. И пиво и зеленка, и курятина, и так далее. Но, наверное, надо иметь постоянные хотя бы один, два стенда, где у нас написано новым поколением. День освобождения. Когда оно освобождено? Войска какого фронта? Кто командовал этим фронтом? А может быть и части соединения? Тем более, я завершаю, у нас есть э, дивизии, полки, которым присвоены номинальные Харьковские, Красноградские, Лазовские, Брынковские. Поэтому, казалось, в этих городах ну, вообще должно быть написано, что в честь, это же слава и гордость, и они пронесли это название до Берлина, до Вены, Праги и так далее. То есть эти стенды должны быть. И я написал и копии знамен, наверное, сделать, которые выносили на торжественное мероприятие. И, кстати, в Лозовой первое это уже сделано. Они Почули. Почули. Почули, це нерамі зафіксовано. Я ще прошу вас цього мікрофону, але поки я не сюди, я хочу сказати, що відвідання пам'ятних місць, і все це ми разом з атеранськими організаціями, щорічно робимо, проводимо конференції, і ви знаєте, що є рішення сесії Харківської обласної ради. Вже на день рік ми на день перемоги вивішуємо прапор допомоги на приміщення на будинка рад. І це роблять і. территориальные громады Курсии Хайковской области. Поэтому давайте по и вы в рабочем порядке працуйте, звертайте до исправительного управления, все и все пункты и пропозиции они будут депортироваться и реализовываться. Это Зараз я на Николай Петрович сказал, что во время празднования Дня Победы на центральной площади города выносят все боевые знамена военных формирований, которые участвовали в освобождении от этого в обороне города Харькова. Что не копии, а оригиналы, которые хранятся сегодня и отданы на вечное охранение. Поэтому этот путь считайте, что выполняется постоянно для Тайма. Больше этого нельзя делать, потому что состояние этих боевых знамен не позволяет их больше, чем раз в год поносить. К сожалению, проходит время, и лучшим образом сказывается на Я Хочу поблагодарить за такое внимание к вопросу, связанному с правом о душе по в Великой Отечественной войны. И хотел бы, хотел бы доложить первое по высоте на Иска Отвечая на ваши ваше же предложение, Придание статуса национального у него было, и перевод на государственный статус говорит о уровне этого мемориального комплекса. Естественно, я беру увеличение финансирования со стороны государственного бюджета. Это во-первых. Во-вторых, никто, ни областная государственная администрация, ни районная государственная администрация ни на минуту не оставляет без внимания этот мемориальный комплекс. Те обязательства, которые у нас остались из э, пункта 13 гуманитарной, политики, о, гуманитарной программы, мы, естественно, будем выполнять, но за счет э, поиска других источников финансирования. Что касается посещений, проведения мероприятий, никто не уменьшал, а только количество мероприятий, которые проводятся на высоте маршала, как со стороны областной администрации, так и со стороны районной администрации, только увеличивается количество школьников за год превышает десятки тысяч человек. Дальше. О системности. Какой систем... Я не хочу не говорить, Такой системной работы с ветеранскими организациями и проведении э, патриотического воспитания школьника, как сегодня проводится. И я не знаю, почему фракция коммунистов об этом не знает. Во всяком случае, герои э, Героя Советского Союза, и его международная организация ветеранов, ветеранская организация, вместе с областной государственной администрацией, начиная с 1 января, что касается этого года, разработала программу посещения школ, выступлений, и приедут ветераны, делятся опытом, рассказывают о своих боевых ходах, то же самое по высшей школе. Спросите любого ректора, когда и сколько к ним раз приезжали ветеранские армии. Поэтому у нас есть не только программа гуманитарная, в которую мы не можем все внести, потому что различные источники финансирования, в том числе и не бюджетные мы э, их а работа по патриотическому воспитанию построена на должном уровне, и работа с операциями организациями. У меня все. Я я, я... я... Голосування відзначаємо. Всі пропозиції, що лунали, вони це нараді і будуть сьогодні роботі. За 103 рішення прийнято. Розглядається питання про затвердження положення при імені спецменті Харківської обласної державної адміністрації та Харківської обласної ради главу культури і мистецтва та положення.